сегодняшнего матча все-таки разные частины были, так в середине игры, там, на начале и в конце абсолютно два разные матча, такое ощущение было. Вот в тебе, как вражение? Во-первых, хочу поздравить нашу команду с победой. В Черкасах всегда нелегко играть. Это очень хорошая команда, которая себя борется. Поблагодарить наших фанов, что приехали, нас поддержали. По игре могу сказать, что мы играли плохо. Где-то 32-33 минути ми грали плохо. В третій четверті ужасно грали. Переигривали один в один, що давало їм Машина по страховку. і вони почти, мабуть, всі трьох очкові броски забили. В четвертій четверті ми зібралися, добре в захисті, боролися на чужому щиті і показали свою гру, Те, що ми вміємо, то, що ми можемо. Что и привело, конечно, к такой победе. Ну, и вообще, как что оценить стартовый отрезок твоей команды в чемпионате? Ну, конечно, положительно 4-0. Это да хороший показатель. Будем так стараться и дальше играть. Спасибо. Спасибо. Как может охарактеризовать сегодняшний матч? Игра была тяжелая, несмотря на конечный результат. Игра была действительно очень тяжелая. Как я уже, по-моему, неоднократно отмечал, мы молодая команда, и нам не удается играть без провалов. Не удается играть без провалов и в защите, и в нападении. Вроде как отзащищались неплохо, пришли в нападение, сделали какую-то глупую ошибку, не смогли правильно, грамотно прочитать защиту. Но ну, опять же, во многом это заслуга Черкас, которых было время на подготовку к нам. Они нас очень неплохо изучили. Видно, что проработали по скаутингу, были готовы к многим нашим э, взаимодействиям. Вот, ну, опять же, повторюсь, Саша, в принципе, абсолютно прав. Мы уже так немножко на бегу разобрали эту игру в раздевалке. Во многом из-за какого-то хаоса, из-за провалов один в один в защите мы позволили черкасам догнать нас, выйти вперед. И благодарен ребятам за дух, за проявленную самоотдачу, что ребята смогли собраться, показать очень хорошую защиту в концовке и грамотное нападение. И также как хочу поблагодарить наших болельщиков, которые уже приехали на первую выездную игру. Очень и очень приятно играть, особенно на выезде, при поддержке своих болельщиков. Ну и схожее пытание к Александру в 4 матча, четыре перемоги. Як выдаваться на це в у вас старту в Еще раз повторюсь, тревожит, очень сильно тревожит то, что мы не можем отыграть ровные отрезки. Есть в каждой игре, в каждой из наших выигранных игр были моменты и не один, когда мы позволяли провалы позволяли сопернику почувствовать игру и не очень хорошо э, взаимодействовали в нападении. Но до 28 числа мы сейчас возвращаемся, в чемпионате у нас игр не будет, есть время подготовиться. Я крайне надеюсь, что хоть это и крат короткий срок, но нам удастся нивелировать хотя бы часть тех недочетов, которые вырисовываются после этих четырех игр и достойно представить нашу страну в э, кубковых баталиях. Станислав Завадский, играет в баскетбольном клубе Черкасский МАП. А с Паркомутой был сегодняшний матч? Комментировать нечего, как бы проиграли. Обидно очень, потому что имели все шансы выиграть. Были провалы в игре в начале, там, во второй четверти, в третьей, но потом сюда возвращались в игру там, за, за, счет трехочковых, за счет каких-то проходов, за счет борьбы, но возвращались. А в четвертой четверти, где-то 6 минут до конца оставалось, мы целую минуту защищались, получается. Мы три подбора проиграли в нападении. Они забрали три подбора в нападении и в конце еще забили трехочковые. После этого, как бы, не знаю, уже не смогли вернуться в игру команда. Не смогли собраться уже. Проиграли. В третьем периоде был заметен какой-то кураж команды. Как считаешь, чем это связано? Это разговор раздевалки или еще какая-то история? Да нет, просто попали как бы игроки свои доски. и это завело, один другого завел, каждый своим попаданием как бы, подтолкнул другого и шло это. сегодняшний матч. Было очень много, скажем так, этапов в игре. Было начало игры, которое мы Явно проиграли, очень долго входили в игру. Может быть, вот этот длинный перерыв. Да, 11 дней между играми сказался. Химик все-таки несколько дней назад сыграл игру. Но мы дольше, чем они входили в игру, но во, втором, во второй четверти, в третьей четверти за счет ну, прежде всего хорошей игры в защите, за счет того, что мы абсолютно не проигрывали подбор, поставили хорошо спину. Более дисциплинированно сыграли в нападении сыграли с энергией, с куражом каким-то, за счет этого игру выровняли, вернулись в игру, вышли вперед. Но то, что произошло в четвертой четверти, это просто был провал, провал прежде всего на подборе. И вот это вот подорвало, полностью подорвало, скажем так, наверное, моральный дух прежде всего команды, потому что несколько атак они нападали, Стас сказал, что мы минуту защищались один раз, да нет, там несколько атак было, где мы... Наверное, по три подбора в одном нападении проигрывали. Наверное, три-четыре атаки было, что они по минуте атаковали. И когда команда защищается минуту один раз, минуту второй раз, каждый раз проигрывает подбор, и после этого а, еще и завершает противник атаку попаданием, ну, это, это просто сломало команду. Сломало, прежде всего, наверное, веру в то, что мы можем победить. И дало команде дополнительную физическую нагрузку, которая вылилась потом в промахи э, на потому что во второй, в четвертой четверти просто все промазали. Ну и, конечно, 16 очков во второй половине забил Фрейзер. В первой половине справлялись с ним без проблем, во второй половине он просто все забил. В четвертой четверти забил нужные сложные броски. Мы же, наоборот, свои броски не попали. А, вы говорили, про 12 у Пученко, зараз одразу їдете на виїзд, в субботу Кимина проти Миколаїв. от Ваше бачення, бачимо это поможет? Ну не знаю, Сьогодні доволі багато сил потратили. Сьогодні грали на перемогу. Грали скажімо так, у коротким составом, очень мало задействовали скамейку. Надеюсь, что игроки смогут восстановиться и мы сможем показать достойный баскетбол в Николаеве и сыграть на победу. Но то, что мы лучше войдем в игру чем сегодня, это, это очевидно, потому что опять-таки сегодня Саша Сизов, только первый его матч он по большому счету ведь не провел с нами ни в предсезонке ни одной игры ни, ничего не провел с нами и на тренировку потом с понедельника там работал в основной группе и вот что, что успел да конечно где-то выпадал еще сегодня выпадал не мог найти себе место не во всех Атаках находил себя. Вот. Думаю, что в Николаеве с этим будет уже чуть проще.